Здравствуйте, друзья! Студия Байер предлагает вашему вниманию программу видеоспорта. Сегодня мы покажем вам обзор четвертого этапа Кубка России по ледовым гонкам, который прошел на автодроме Усады в Республике Татарстан. С вами Владимир Башмаков. Мы предлагаем вам погрузиться в динамичный мир ледовых гонок. Ледовые гонки — это жесткая борьба борт в борт, битва со снежной стихией, испытание гоночного мастерства на пределе. И мы готовимся к первому заезду. Внимание! Альянс Авто предлагает в наличии новые автомобили BMW и Mercedes по ценам 2020 года. Альянс Авто 226 36 36. В рамках четвертого этапа 2021 года Кубка России по ледовым гонкам прошли заезды в трех классах: 1600, 1400 и класс свободный, с которого мы и начинаем сегодняшний рассказ. Здесь все выступают на автомобилях Renault Logan. Очень много жестких битв было. Здесь сэндвич фактически вот так вот в коробочку зажали Раиса Миниханова. Его соперники оказались в снежном бруствере. Ну а сам Раис весь этап провел очень хорошо, несмотря на эту ошибку. Было много острых моментов, столкновений, вылетов в снег по ходу первого, второго и седьмого заездов. Было очень много напряженных битв и сражений бок о бок. В борьбе за третье место лучшим стал Олег Жаворонков, ну а в сражении за победу схлестнулись Раис Миниханов и Альберт Гайнуллин. Битва была жесткой и действительно велась не на шутку. До столкновений, до контактов, но на зеленом автомобиле в цветах Республики Татарстан в итоге верх одержал именно Раис Миниханов. Мы видим итоговую таблицу: по 11 очков у Миниханова и Альберта Гайнуллина. Но именно Раис Миниханов был признан победителем финального заезда, и именно он стал победителем всего этапа в классе свободный. Что же касается категории 1400, здесь преимущественно все выступали на автомобилях Лада Калина. Была одна одинокая Гранта в пелотоне под управлением Михаила Симонова. Также много плотных сражений, много острых моментов и шли серьезные битвы на пределе. Был вылет у Александра Борзякова в седьмом заезде. Василий Кораблев и Артем Антонов цепляли снежный бруствер. Вот видим машину Борзякова. Ну и, конечно же, зеленый автомобиль — это был Расуль Миниханов, выступающий в цветах Татарстана. В бруствере застревает Никита Дубинин. Ну и совсем глубоко завяз Артур Егоров. Для Расуля Миниханова тоже не всегда все складывалось гладко, и он класс 1400 в итоге закончил на 11-й позиции, но победителем стал Даниил Слепов, впереди Айдара Нуриева и Михаила Симонова. Василий Кораблев и Марат Князев замкнули первую пятерку. В этом сражении действительно именитых гонщиков, и мы видим по счету очков, насколько плотной была эта битва. Ну а впереди всех ждал главный класс 1600, и здесь были большие звезды: Дмитрий Брагин, Тимур Тимирсянов. И не только мужчины принимают участие в этих жестких битвах, но и Татьяна Елисеева. Олег Жаворонков, конечно же, был одним из фаворитов, наряду с Брагином, наряду с Тимирсяновым и, конечно же, Ушмаевым. Первый заезд здесь Дмитрий Брагин. Вместе с ним Андрей Пироженко, Филипп Тупоносов, Олег Жаворонков, Евгений Ушмаев и Раис Миниханов. Мы видим, что бок о бок пилоты идут сейчас на первом круге в сражении за первую позицию. Здесь также мы видим старую зеленую восьмерку Раиса Миниханова, который, похоже, да, зацепил бруствер. Просто не оставили места ему соперники, и Раис очень много теряет. Евгений Ушмаев все еще надеется финишировать выше, по крайней мере попробовать это сделать, и пытается отобрать сейчас он третью позицию. Даже доходят, похоже, до совсем небольшого контакта, но не удается ему это сделать. Андрей Пироженко третий, впереди Евгения Ушмаева, Филиппа Тупоносова, ну а у Раиса Миниханова сразу, к сожалению, был очень неприятный эпизод. Второй заезд
Рустам Фатхудинов, Андрей Севастьянов, Раис Минниханов, Филипп Тупоносов, Максим Симонов и Тимур Темирзянов. И мы видим, что Раис Минниханов на своей ярко-зеленой восьмерке сражается за вторую позицию. И вот здесь ему удается выйти вперед. Далее Тимур Темирзянов, и у него едва не случилось повторение той же истории, которая ранее была у Раиса Минниханова на предыдущем круге. Ну а лидирует сейчас Максим Симонов, правда, Минниханов оказывает на него очень-очень серьезный прессинг. Очень интересный заезд, много плотных сражений. Видим, что Максим Симонов отрывается от Раиса Минниханова, к которому все ближе и ближе подбирается в сражении за второе место Тимур Темирзянов, который очень сильно скользит сейчас в повороте. Итак, Максим Симонов выигрывает второй заезд четвертого этапа. Раис Минниханов заканчивает его на второй позиции. Тимур Темирзянов третий. Впереди Рустама Фатхудинова. Следом Филипп Тупоносов и Андрей Севастьянов, который по итогам этого заезда очков не набирает. Роман Шушарин, Станислав Новиков, Андрей Севастьянов, Андрей Пироженко, Рустам Фатхудинов и Олег Жаворонков. Это состав третьего заезда. И, к сожалению, у Новикова здесь сразу что-то пошло не так. Мы видим, что он теряет позиции, в то время как Олег Жаворонков захватывает первое место, причем захватывает с большим запасом. А вот Андрей Севастьянов пытается выйти на вторую строчку. Не получается пока что у него это сделать. Вот мы видим отстающего Новикова. И здесь сейчас следует ошибка. И мы видим, что Шушарин и Пироженко сталкиваются. Немножко снесло наружу машину Шушарина, и он врезался в машину Пироженко. Много обломков, Шушарин разворачивается. Итак, Олег Жаворонков выигрывает третий заезд. Андрей Севастьянов в итоге второй. А вот Станислав Новиков, который как-то не очень бодро принял старт, в итоге заканчивает заезд третьим. Пятый заезд Василий Владыкин, Михаил Дралин, Рустам Фатхудинов, Евгений Ушмаев, Олег Жаворонков и Максим Симонов. Старт заезда, и видим, как сразу же здесь начинает отставать Михаил Дралин от всех на машине под номером 30. А вот впереди сражаются две синие «Лады». Евгений Ушмаев сейчас занимает первую позицию. Впереди напарника по своей команде Олега Жаворонкова. Но у Жаворонкова здесь был несколько неточный грязный момент в повороте. И в итоге он получил даже, похоже, небольшой удар в задний бампер от Максима Симонова. Так что начало пятого заезда получается очень увлекательным и плотным. И вот за третье место идет очень плотное сражение. И здесь в итоге сильно очень задевает бруствер Максим Симонов в битве с Рустамом Фатхудиновым. Фатхудинов действует местами достаточно жестко, практически до контактов, но все-таки Симонов сохраняет за собой третью позицию в этом очень-очень плотном заезде, в этой плотной битве. Евгений Ушмаев выигрывает впереди Олега Жаворонкова, ну а Максим Симонов третий. Шестой заезд. Евгений Аксаков, Раис Минниханов, Роман Шушарин, Рустам Фатхудинов, Дмитрий Брагин и Василий Владыкин. Очень интересный состав здесь собрался. Похоже, что Дмитрий Брагин сейчас выходит вперед. Есть, конечно же, у него здесь и соперник. Это Евгений Аксаков, выступающий на Citroёn Saxo. И в итоге, да, он второй. И, в принципе, здесь собирается интересная группа. Раис Минниханов здесь почти что в парном дрифте едет. И в итоге несколько замешкался, что позволяет выйти на третью строчку. Сейчас на автомобиле под номером 18 Рустаму Фатхудинову. Дмитрий Брагин идет к победе. Евгений Аксаков сохраняет вторую позицию. Впереди Фатхудинова и Минниханова. Их битва идет с самого начала. Ну а Дмитрий Брагин выигрывает заезд с очень хорошим запасом. И далее позиции на заключительной части финального круга не меняются. На ваших экранах был автомобиль Романа Шушарина. Ну и здесь его соперниками будут Андрей Севастьянов, Евгений Ушмаев, Татьяна Елисеева, Раис Минниханов и Михаил Дралин. Несколько замешкали здесь стартующие по первой и второй дорожкам гонщики, в частности Андрей Севастьянов. А вот Раис Минниханов просто буквально как на ракете выстрелил, но к концу прямой. Его здесь проходят с одной стороны Ушмаев, с другой стороны тоже идет на него атака. Сам Раис Минниханов несколько стал рыскать его машину на входе в поворот, но тем не менее он вышел обратно на вторую строчку и пытается протиснуться внутри Ушмаева. Да, ему удается опередить сейчас Евгения. И Раис Минниханов, который прекрасно стартовал, но, может быть, чуть медленнее подходил к первому повороту, в итоге захватывает лидерство на первом круге седьмого заезда.
Ушмаев допускает ошибку, теряет скорость. Миниханов тоже допускает ошибку и пытается сейчас этим воспользоваться Дралин, но не успевает. Миниханов впереди, Дралин в итоге теперь второй. А вот Евгений Ушмаев, который здесь в самом начале рассчитывал побороться за победу, в итоге сражается только за третье место. Но опередить Елисееву ему не удается. Так что Раис Миниханов выигрывает. Дралин финиширует на второй позиции, ну а Татьяна Елисеева на третьей строчке. Что же касается Романа Шушарина, то, к сожалению, он становится неудачником этого заезда. Старт 8-го заезда, и здесь среди участников Тимур Тимирзянов. Но с первой дорожки будет стартовать Татьяна Елисеева, которая предыдущий заезд закончила на третьей позиции. Евгений Ушмаев на второй дорожке, далее Евгений Аксаков, Тимур Тимирзянов, Андрей Пироженко и Рустам Фатхудинов. Ушмаев стартует очень неплохо, он будет, похоже, вторым или третьим. Сражается он с Евгением Аксаковым, но Фатхудинов по внешней линии блестяще стартовал, и он выходит вперед, он захватывает первую позицию. В очень плотной борьбе здесь рядом Евгений Ушмаев, там же и Аксаков, а наблюдает за всем этим сражением на четвертой позиции Тимур Тимирзянов. Что же, заезд с самого начала получается очень интересным, очень боевым. Ну а Рустам Фатхудинов начинает отрываться от своих соперников, в то время как Тимирзянов проходит Аксакова с небольшим контактом, и Тимур Тимирзянов захватывает третью строчку. Аксаков ошибается, его выносит на внешний радиус, и в итоге он теряет позицию. Но мы видим камеру на борту Евгения Ушмаева, и сейчас нас переключают на его сражение уже на внешнюю камеру с Тимуром Тимирзяновым. Сильно заносит машину Тимура Тимирзянова, пытается Ушмаев этим воспользоваться, доходит до контакта, и Ушмаев буквально протискивается внутри, сейчас поднимается на одну строчку выше, просто потрясающая борьба. Заканчивается 8-й заезд, и вместе с этим ровно половина заездов остается позади. Рустам Фатхудинов одерживает победу, Евгений Ушмаев на второй позиции и Тимур Тимирзянов третий. На очереди 9-й, здесь мы видим на стартовой линии Олега Жаворонкова, Евгения Аксакова, Тимура Тимирзянова, Раиса Миниханова, Михаила Дралина и Станислава Новикова. Очень хорошо здесь стартует Тимур Тимирзянов, Аксаков. Да и, в принципе, смотрите на Раиса Миниханова, которая выстреливает где-то после первой трети той части прямой, которая находилась следом за стартовой линией. И Олег Жаворонков очень хорош сейчас внутри на своей синей ладе. Раис Миниханов снаружи. Они вдвоем Аксакова прошли бок о бок, но очень широко уходят и тот, и другой. В итоге внутрь пытается пролезть Тимур Тимирзянов. Похоже, что с Жаворонковым был у него контакт, и у Жаворонка с Минихановым. Миниханов в сугробе, ну а позади Аксаков оказывается также в снежном бруствере. Мы видим, что красные флаги из-за аварии в начале этого заезда, так что сейчас 9-й заезд приостановлен. И вот он повторный старт. Видим, что Жаворонков хорошо стартует, как обычно. Раис Миниханов тоже бодро выстреливает. Жаворонков проходит Миниханову. У Миниханова традиционно чуть ниже скорость, ближе к первому повороту, но пытается снаружи удержать первую позицию. Пока что еще есть шансы, бок о бок они проходят с Жаворонковым поворот. Ну и позади там также идет у Дралина очень интересная битва с Новиковым. Вот как раз таки она сейчас на наших экранах. И здесь пока что в этой дуэли победителем становится именно Новиков. А дальше Тимур Тимирзянов пытается пройти Раиса Миниханова. Тимирзянов внутри. Видим, насколько разные траектории они используют. И в итоге Миниханов оказывается в сугробе, но не сильно. Однако влетает в него Новиков. И Дралин едва также избегает столкновения. Да, 9-й заезд получается очень-очень богатым на события. Для Миниханова, похоже, заезд закончен, но не может самостоятельно выбраться из бруствера. Ну а Жаворонков выигрывает этот заезд. Впереди Тимура Тимирзянова, Михаил Дралин третий. И итоги этого заезда подводят по итогам 2 кругов. Следующий 10-й заезд. Раис Миниханов, Татьяна Елисеева, Василий Владыкин, Максим Симонов, Станислав Новиков и Андрей Пироженко. Использует чуть более пологую, чуть более внешнюю траекторию Раис Миниханов, сохраняющий первую позицию, и похоже, что у него есть отличные шансы выиграть, если он не подпустит к себе остальных соперников. Максим Симонов идет на второй позиции, но следом там разворачивается очень интересная битва за третью строчку. Атака Татьяны Елисеевой, и до сильного контакта у нее здесь доходит с Василием Владыкиным, и в итоге Татьяна
не выходит на третье место, еще, возможно, и повреждает автомобиль. И мы видим, что еще хуже в итоге заезд заканчивается для Василия Владыкина. Его машина повисла на брюхе на снежном бруствере. Ну а Раис Минниханов к себе Симонова так и не подпустил. Мы видим, красным флагом завершается этот заезд. И Раис Минниханов набирает по его итогам 5 очков. Новиков здесь не стартовал, а вот у Елисеева результат аннулирован. Это уже 11-й заезд. И здесь Андрей Пироженко, Тимур Тимирзянов, Михаил Дралин, Дмитрий Брагин, Василий Владыкин. Ну и также здесь Андрей Севастьянов. Начинается заезд, и у Тимура Тимирзянова очень хороший старт. С Дмитрием Брагиным вместе они резво выпрыгнули со стартовой линии, но Брагин в итоге оказался быстрее на подходе к первому повороту и вырвался очень далеко. Начинает он здесь на внешнем радиусе, на переходе сразу на внутренний. Тимур Тимирзянов второй, но Владыкин пытается атаковать его по внешнему радиусу, очень много снега. И вновь у нас пилот в бруствере. На этот раз это Андрей Севастьянов, в то время как Владыкин борется здесь изо всех сил с Андреем Пироженко. Несколько контактов было в сражении за позицию. И в итоге Владыкин завозит Пироженко в бруствер. Да, чем дальше идут заезды, тем сильнее начинают кипеть страсти здесь на автодроме УСАДА. И проблема у Тимура Тимирзянова, проблемы с мотором сейчас возникают на его автомобиле. Очень обидно, у него был не наивысший счет по очкам после 8 первых заездов, но еще были шансы посражаться как минимум за место на подиуме. Но не закончена борьба, и сейчас на финальном круге находятся все участники этого заезда. Дмитрий Брагин одерживает победу. Ну а здесь битва идет практически до самого конца. Михаил Дралин против Андрея Севастьянова. Севастьянов в самом конце дайв-бомб практически делает. Ныряет вовнутрь, и не могу понять, опередил ли он Дралина до линии, успел ли он это сделать. Внимание, внимание, дорогие друзья! Решением руководителя гонки за грубую езду аннулирован результат в 11-м заезде, показанный Василием Владыкиным, номер 96. Ну и вот, итоги, да, действительно, при том, что Брагин выиграл, Андрей Севастьянов из Химок смог опередить представителя Пензы Михаила Дралина уже буквально на линии финиша. Мы переходим к 12-му заезду. И похоже, что Дмитрий Брагин вновь очень уверенно выигрывает старт. Да, это его автомобиль под номером 4. Дмитрий очень хорошо сегодня вырывается со стартовой линии. И здесь он сразу же занимает хорошую траекторию. Но вновь у нас и перелетает машина через бруствер, а вторая застревает в высоком сугробе. Татьяна Елисеева сейчас ведет оборону в сражении с Рустамом Фатхудиновым. Фатхудинов внутри, но Татьяна очень хорошо и красиво описывает здесь среднюю линию. Итак, Брагин лидирует, ну а здесь Фатхудинов пытается еще что-то сделать с Татьяной Елисеевой, которая ошибается, она уходит очень широко и в итоге открывает калитку для Рустама Фатхудинова, который пользуется этим зазором и выходит вперед. Ну а Брагин вновь видит первым отмашку клетчатым флагом и набирает 5 очков. Фатхудинов, Елисеева и Новиков. Следом Филипп Тупоносов, Василий Владыкин, Станислав Новиков, Евгений Аксаков, Андрей Севастьянов и Евгений Ушмаев. Замешкался несколько вновь Станислав Новиков. Это уже не первый раз, когда он сегодня не очень резво стартует. Возможно, дело в технике. Но мы видим, что Евгений Аксаков на своем стареньком Ситроене захватывает лидерство. Надолго ли? Ведь здесь Евгений Ушмаев сейчас наносит на него атаку. В битве за первое место небольшой контакт. И Ушмаев на сине-белый Ладе сейчас выходит вперед и захватывает лидирующую позицию. Продолжается заезд, очень много плотных сражений. Сейчас на втором круге ошибка Андрея Севастьянова. Здесь Владыкин фактически догнал его задний бампер, но, к счастью, смог вовремя замедлиться и сориентироваться. Но прямо сейчас при подходе к линии старта и финиша был между ними контакт. Андрей Севастьянов впереди, Владыкин идет сразу следом за ним. Нас тем временем переключают на борьбу за вторую позицию. Здесь до контакта доходит, Аксаков врезается в бруствер, оказывается за его пределами. Мы видим красный флаг, так что заезд остановлен. Евгений Ушмаев впереди Евгения Аксакова и Андрея Севастьянова. Это первая тройка. Далее Владыкин и Новиков набирают 2 и 1 балл соответственно. Сначала что-то никак не собрался. Первые 2 заезда, просто, не пойму, нет объяснения. Потом чуть-чуть посидел, подумал, ага, хорош, надо ехать впереди. Что-то получилось, но что-то не получилось. Это гонка. Ну что же, готовимся к следующему. К 14-му заезду. Максим Симонов
Олег Жаворонков, Татьяна Елисеева, вновь Андрей Севастьянов, вновь Евгений Аксаков и Дмитрий Брагин. У Аксакова хороший старт, и, как обычно, очень хороший старт у Дмитрия Брагина, который находится на внешней линии. Андрей Севастьянов пока что сражается за третью позицию, но впереди Брагин снаружи, Аксаков внутри, но у Брагина лучшая скорость, и он занимает первую позицию еще до входа в поворот. Ну а здесь Татьяна Елисеева против Олега Жаворонкова, и врезается она фактически здесь в колено Жаворонка, которого разворачивает. Сама едва сейчас смогла отловить свой автомобиль и обрести вновь контроль. Андрей Пироженко из команды Дмитрия Брагина буквально готов приклеиться к заднему бамперу, и сейчас почти, даже не то что к бамперу, в дверь практически приклеился. Был там сейчас небольшой контакт между соперниками, ну а Брагин лидером заканчивает первый круг дистанции. Севастьянов теряет третье место. И что же, переворот там, похоже, и это автомобиль Михаила Симонова, который, то что называется, сделал уши. Машина сейчас легла на крышу, на бруствер. Ну а Жаворонков, мы видим, потом Елисеева отплатил той же монетой и фактически просто подвинул ее в повороте, отыграв позицию, причем сам сильно налетел на бруствер, и Елисеева-то его прижала к брустверу, так что Жаворонков там едва еще и не перевернулся. Ну что же, Дмитрий Брагин выигрывает заезд, Аксаков второй, а Севастьянов в итоге заканчивает 14-й заезд на третьем месте. Олег Жаворонков четвертый, следом Татьяна Елисеева, ну и Максим Симонов в итоге у нас заканчивает заезд на крыше. Достаточно быстро все происходит, поэтому трудно как-либо описать, кроме того, что неприятно выбираться и досадно, что заезд идет без тебя, ты машешь пилотом рукой. Но выглядело, наверное, со стороны эффектно. Постараемся все-таки радовать болельщиков финишем, а не крышей. 15-й предпоследний заезд, и уже у нас не хватает части участников, поэтому здесь Филипп Тупоносов, Олег Жаворонков, Василий Владыкин и Татьяна Елисеева. Но вновь проблема, конечно же, здесь со стартом у автомобиля Kia. Сегодня уже не первый раз это проявляется, причем, похоже, не только у Новикова. Что же касается лидерства, то Олег Жаворонков сейчас на первой позиции, Татьяна Елисеева медленно стартовавшая четвертая. И контакт сейчас был у напарников по команде, и мы видим, что Филипп Тупоносов-то в итоге зарылся в бруствер, его развернуло, так что он теряет очень много позиций. А вот его напарник по команде GT Racing Team, москвич Василий Владыкин, идет вторым следом за Олегом Жаворонковым. Ну что же, Олег Жаворонков в итоге доводит дело до победного конца и выигрывает 15-й предпоследний заезд. Василий Владыкин второй, Татьяна Елисеева финиширует на третьем месте. Четвертый этап. До этого не могли доехать, вроде везде первые были, что-то не хватало финиша. Сегодня тоже сложилось все отлично, чуть-чуть подпортили колесо, из-за этого 2 заезда, не было стартов. Не смогли побороться за первое место. Ну что же, финальный заезд 16-й в классе N1600 4-го этапа Кубка России 2021 года по ледовым гонкам. Михаил Дралин, Максим Симонов, Андрей Пироженко, Филипп Тупоносов и Евгений Аксаков. Это, соответственно, пятерка. Лидер сразу здесь вырывается далеко и очень уверенно. Это Евгений Аксаков на автомобиле под номером 50. Андрей Пироженко на синей машине. Он сейчас идет на третьей позиции. Были уже у него некоторые, скажем так, острые эпизоды в течение дня. Видно, что Тупоносов-то проходит сейчас Пироженко с небольшим контактом и поднимается на третью строчку. Ну а вот и финиш первого круга. Мы видим, что в бруствере стоит машина Андрея Пироженко, для которого заезд вот так вот неудачно окончен. Евгений Аксаков выигрывает 16-й заезд, и по итогам всего этапа он занимает 4-ю позицию, набирает в общей сложности 19 баллов по итогам этого этапа. Ну а в этом заезде Максим Симонов 2-й, Тупоносов 3-й, далее Дралин, а вот Пироженко у нас был не классифицирован, Роман Шушарин на старт этого заезда уже не вышел. Ну что же, мы готовы увидеть результаты, и победителем 4-го этапа Кубка России по ледовым гонкам 2021 года становится Дмитрий Брагин, который на этом этапе набирает 28 очков. Ну а следом за ним здесь мы видим Жаворонков, Ушмаев, Аксаков, Фатхудинов, Симонов, Миниханов, Тимирзянов, Севастьянов и Дралин. Это первая десятка. Трасса отличная, выдержала. Это отдельная благодарность организаторам ФАМС РТ, что подготовили такую площадку. Мне все очень понравилось. И то, что у нас службы отработали хорошо, несмотря на аномалии погоды, и то, что там снег,
оттепель, и все это пережили, и трасса пережила, и все выдержали. И самое главное, безопасно, все живы, здоровы, есть победители, нет протестов, все сложилось. Третье место Евгений Ушмаев. На второй позиции этап закончил Олег Жаворонков. Ну и победителем 4-го этапа Кубка России по ледовым гонкам стал Дмитрий Брагин. В следующий раз мы расскажем вам о юбилейной 25-й гонке Кубок Салавата, которая прошла в Набережных Челнах. Эту программу подготовила студия Байер. У микрофона был Владимир Башмаков. Большое спасибо за внимание. До новых встреч!